В Запорожье одним коммунальным предприятием может стать меньше. Городские власти задумываются о ликвидации коммунального предприятия паркования. Сегодня оно убыточно и не приносит пользы ни бюджету, ни жителям областного центра. Об этом сегодня шла речь на очередном заседании исполнительного комитета Запорожского горсовета. Запорожское коммунальное предприятие паркования несет колоссальные для города убытки. Парадокс. На стоянках, особенно вблизи рынков, не протолкнуться. Да и свободные места появляются нечасто. А город вынужден датировать предприятие. Причина, считают власти, в неправильной организации работы. Похоже, парковщики в конце смены сдают не все собранные деньги. Все это, убежден Александр Син, ставит вопрос, а нужно ли такое коммунальное предприятие городу? Логично принято решение, Ліквідувати ці стоянки, дозволити людям паркуватися безкоштовно і не мати нам збитків. Тому що ваша діяльність привела до того, що ми виношені, вимушені були вам надати 150 тисяч гривень фінансової допомоги, яку ви нам ще не повернули. Тобто ви так працюєте, що ми щороку повинні вам надавати якусь допомогу для того, щоб ви могли сплачувати заробітну плату. Работа предприятия на исполкоме признана неудовлетворительной. На исправление ошибок его руководителю Александр Син отвел месяц. За это время необходимо ликвидировать убыточность и разработать план развития паркования на ближайшую перспективу. Работать, считают члены исполкома, есть над чем. Надо поработать над тем, чтобы расширить количество стоян. У нас, посмотрите, машины везде стоят, по всем улицам едешь, везде стоят машины. По над дорогами, под над дорогами. Значит, надо подумать, какую-то программу составить. Какие-то стоянки надо делать, и люди будут платить. Городские власти раскритиковали и работу запорожского колл-центра. Люди жалуются, что не всегда могут дозвониться туда, а если и удается, то не всегда результативно. В департаменте ЖКХ тем временем утверждают, что количество операторов в колл-центре достаточное, да и сама система обратной связи налажена. Мы контролируем отдел жилищно-коммунальных услуг департамента закреплено два человека, которые ведут постоянный контроль за работой колл-центра, в том числе и контрольная проверка дозвона. Если количество обращений возрастает, это обозначает, что вы не справляетесь с тем потоком. Когда люди не могут дозвониться, то есть, знаете, как вот театр начинается с вешалки, а работа колл-центра начинается с доступности. На разработку плана по улучшению работы колл-центра департаменту ЖКХ городской глава Александр Син отвел две недели.